Я очень много стираю, очень много. Я готовлю кушать, Фу, хоть плачу. Встаю я в другой раз и в час ночи. Я не обманываю. Фу. А могу в полтретьего, потому что надо стирать много. Вот. А так я могу встать пол первого, ж готовить кушать. Это надо фарш намолоть, и так далее, картошка, лук, чеснок, все, все перечистить, все это, потом плиту топишь. Я на плите готовлю, но если уже не так подсуетиться, то тогда включай электропечку. Ну что, допомога. Они даже привозят вот, в пакетах мне стирку, сколько пакетов, другой раз пять пакетов больших таких. И сколько, для скольких бойцов я это стираю, я не знаю. Я даже их не всех знаю. И в телефоне некоторые у меня подписаны просто типа Саша стирка. И он привозит и не только свое, а все. Ребята мне э, тоже помогали. Они, когда у них свободное было время, они мне попиляли дрова, порубали. Потом видят, что я их слаживаю. И они мне их сложили. Я приехала с работы, уже все остальное они сложили сами. Вот, ну, я ключи оставляю, они заходят в дом, покупаться, оставить стирку, забрать продукты, что я приготовила, или привести свои продукты, чтобы я с чего готовила. Хоть малая фронту подмога. А я это могу делать. Понимаете? Помогать надо. Чем я могу помочь? Вот так вот. Ну, они как родные. Они едут на день в отпуск, приезжают ну, с дому. Это у них два дня. День, дорога. Там побыли дома чуть-чуть и назад возвращаются. Их не жены. Надь, Надя Ивановна, привет! Я говорю, ой, Наташенька, здравствуйте. И я вроде ее уже как знаю, я ее видела только в мобилке у него, у, у, у каждого. У каждого есть своя жена. И все они такие красивые, чудесные, у них семьи, у того э, человека, у него четверо детей, представляете, у него уже внук. Ну, чудесные все ребята, конечно, как-то как привязываешься к ним. Они говорят, Ивана нам на закончится война, мы к вам приедем, сделаем поляну, шашлык и будем отмечать победу. Конечно, будем. Победа скоро. Победа все равно будет за нами.